причине, что я работаю и... Так мы вам тоже предлагаем работу. А? Мы вам тоже предлагаем работу, Юрий. Хотя бы пока в качестве консультанта. Я знаю, что Казань от... Ага. Я думаю, что вы можете лучше условия предложить, я поэтому... Почему вы так думаете? Огромное. Как это все рассказывай? Тоже интересно, на самом деле. Ну, надо тебе сказать, что если не Или я ошибаюсь- тебе сбил план? Нет, совершенно не сбил, нормально абсолютно. Ага. Действительно, об этом мы сейчас и поговорим. У нас чуть позже с тобой будет в эфире из города Киева по телефону художник Александр Ройтборд. Очень хорошо, Да, Саша, он, надо сказать, что он еще и активный деятель вообще-то Майдана. Но при этом он хороший художник. Вот интересно, одно другому не мешает. Ой, господи. каком-то идеологическом уровне, да, люди, которые играют в политику, называют себя писателями, это то же самое близкое, да, это очень люди, но я их, допустим, люблю совсем не то, что они пропагандируют. То есть, мне кажется, все-таки это люди не для юности уже. Они же не для юности, да, не для юности. Более старших. Вот, да, но они существуют. А где на вас зайти? Подожди, подожди. Ох, Вадим, блядь. Вот вы долбоёбы, блядь. Нахуя? Пиздец, блядь. Охуеть. Сука, тормоза. Всех ебать! Все. Пизда нахуй. Что ты справку как Блять, ну держишь? надо. Молодец! Глубокое забытье. Он шел по коридору, ожидая.
metri, che c'è passare metri. Тосечка, поделись со мной макаронами. Ну, пожалуйста, ну одну можно мне? Тосечка, я чуть-чуть. Я одну макаронинку возьму. Одну маленькую. Ну, пожалуйста. Ну, одну.